Зачем в одноэтажном доме мансардные окна? Чтобы наполнить дом естественным светом там, где окна на стенах не достают. Мансардные окна создают эффект простора и уюта одновременно. Второй свет – это двойная высота комнаты, которая визуально расширяет пространство. С ним интерьер становится светлее, а воздух циркулирует лучше. Такой дом дарит комфорт, энергоэффективность и экономит пространство. Это идеальное решение для тех, кто ценит стиль и удобство в одноэтажном формате. Подписывайтесь, ставьте лайки и пишите в комментариях, хотели бы вы второй свет с мансардными окнами в своем доме.